Жарница. А, это тоже придорожный сервис. 165 года, представляете себе? Это, наверное, бурятская какая-то Грабитель это город, который палатка. накрыт озером. Но она красивая. Это тоже придорожный сервис, может быть. Вот, приехали со своими национальными тюбетейками. Может, что-то вообще тут тюбетейки же это в Туркмении. Надо будет сейчас спрошу, откуда они приехали.